Вітаю, друзі, доброго ранку студія Це країна онлайн. Ми продовжимо наш церковий тиждень і продовжуємо нашу роботу з фобіями на черзі. Висота. Сьогодні будемо знайомити вас з представниками одного з класичних церкових жанрів з аквелібрістами. Точніше, з канатаходцями. Зараз я познаемлю вас с братами Кашканбаевым. Хлопцы работают в дуэте и сдаете в не на высоты. Витаю, доброго ранку. Доброе утро. А, у вас в загоре чьи хоть трохи а, порывяку вы працюете а, под куполом? Страх, конечно же, присутствует, но тут дело не в том, что мы не боимся, а дело в том, что мы побеждаем свой страх. Это как привычка становится, то есть после определенного времени репетиции на определенной высоте, эта высота уже оказывается вашей высотой. А Где он... вы уже не боитесь. А -а -а. Если сделать изменения какие-то, взять резко на 5 метров выше, то это будет ощущаться сразу. Но опять же, тут играет мастерство. Быстро успокоиться, взять себя в руки и делать свою работу. Вот и все. А какая максимальная высота, на какие вы можете работать? А, теоретически <свеч> <свеч> она очень большая. Но опять же, теоретически. На практике 25 метров. Это было в Корее, в Сеуле. Был чемпионат очень интересный. Це фактично 9-поверховий будинок? Так, да, виходить так. Але теоретично можна і вище. Просто можливості не було. Створити такий канат не так просто. Зрозуміло, дякую вам. Якщо можна, декілька, ну великий такий майстер-клас, декілька порад мені, як почати ходити. Давайте може, спробуємо. Так, да, звісно. З чого слід починати, як взагалі ставити ногу, ну як, як йти? Ногу ставити дуже просто. Ставити її прямо. и все. Ваша обувь не совсем подходит, поскольку у вас там есть каблук, он будет вам очень сильно мешать. Первое упражнение, что вы должны сделать, позвольте, я вам покажу. Вставите правую ногу, взгляд направляете туда, в конец вашего маршрута, и просто стоите на одной ноге и ловите это самое драгоценное чувство баланса. Используйте руки по всей возможности, плечи старайтесь держать ровно. Но колебания плечами допустимы. Это все дела. Сфот... Затем меняйте ноги. Ну, самом я это, разумеется, взлетятся на еды, на чем <laughs> его не заважая. Руками больше активнее. Активнее используйте руки, руки. Руки и плечи должны быть отдельными. А Загорись, чем простишь? Ты лошадь руками, чьи браты? Вообще а, а, -то и... взять баланс. Но с ним тоже нужно уметь обращаться это не так просто, как кажется. Давай ты все ж так и спробую, я еще, еще буду за вас хупатись. Оп. Опа. Продолжаем. Взгляд в конец. Ну все, начебто заліз. Не знаю, як буду спускатися. Утім, хлопці, дякую вам, що сьогодні а, встановили тренувальну висоту, а не таку, на якій ви звикли працювати. Це була країна онлайн, країна така, як вона є. До наступних включень.